Добрый вечер, дорогие телезрители. В эфире республиканского телеканала Якутия-24. Старая добрая программа «Один из нас». В темную студию мы уже как традицию приглашаем людей, скажем так, с определенным видением той или иной проблемы. Сегодня у нас в гостях первый заместитель министра образования республики Михаил Юрьевич Присяжный. Здравствуйте. Добрый день. Михаил Юрьевич, я очень благосклонно, поскольку из учительской семьи отношусь к профессии учителя, да, не побоюсь этого слова, одной из старейших, не древнейших, а старейших профессий. Еще в античные времена учителя великих героев, великих людей были известны больше, чем деяния самих их воспитанников. Пример Александр Македонский. Да? Мы встречались накануне приемной кампании «Вузы и СУЗы». По традиции вообще значение учительской, педагогической общественности в республике, в социальной жизни республики, оно огромное. Вспомним, что первые руководители, они практически поголовно были из учительской среды. Первые руководители республики, автономии. Да? В советское время и вузы, и СУЗы педагогической направленности, они брали на себя львиную долю абитуриентов. Потому что это практически универсальное было направление, которым потом как базовое некое служило. Да? Сейчас давайте начнем с нюансов приемной кампании. Как вы оцениваете, как руководитель отрасли, начавшуюся кампанию? Что может грянуть, что может случиться такого неожиданного, возможно? Давайте. Да, спасибо большое за приглашение. Это очень правильный подход, когда мы с вами говорим, что вокруг педагогов, вокруг учителей выстраивается любое общество. И можно даже сказать, что педагоги – это стержень нации, я бы так сказал, потому что действительно от этого очень много зависит. Какие учителя, так мы с вами сможем и передать свои традиции, все лучшее, что нам хотелось бы воплотить, чтобы это реализовалось потом в последующих наших поколениях, там, детях, внуках. И вот приемная кампания нескольких последних лет, она в части педагогической составляющей, она немножко изменилась. То есть был такой период очень большого, серьезного падения интереса к тому, чтобы стать учителем. Вернее, я бы так не сказал, многие хотят быть учителями. Мы это видим и в стране видим по развернутой сети психолого-педагогических классов. То есть многие дети, даже в самом маленьком возрасте, это проявляется же очень рано. Сейчас же даже говорят о ранней профориентации, которая, например, в детском саду дети себя пробуют, да, в роли там, пожарного, в роли учителя, в роли там, врача. Но в значительной степени учителя здесь, конечно, играют большую роль, потому что они могут вовремя отметить, вовремя похвалить, сказать, вот видишь, как у тебя хорошо, например, получилось решить эту задачу по химии. Ну и вот такой был период, когда людей, которые хотят прийти в профессию, или это им интересно, есть наклонности, и вы правильно сказали, династии. На определенном этапе они видят о том, что отношение в обществе к учителям изменилось. И не всегда хочется быть объектом какого-то давления. Может быть, где-то касается ущемления человеческого достоинства. А ведь у нас даже вот в основной есть Конституция, основной закон страны. А я могу еще сказать, что есть федеральный закон об образовании 2012 года с многочисленными изменениями, в том числе изменений последних лет. Это когда мы все-таки снова сказали, что образование – это не услуга. И образование, обучение плюс воспитание. В этом именно комплексе мы ожидаем от труда педагогов, от труда учителей своего вклада. И вот в этих изменениях, которые произошли сейчас, мы увидели, что в профессию люди хотят приходить. Но при поступлении в педагогические колледжи, педагогические вузы, за последние несколько лет только 10% выпускников психолого-педагогических классов выбирали педагогические специальности. В этом году, кстати, 70-летие создания педагогического института якутского. То есть мы празднуем вообще высшее образование у нас в республике. Вот. И, к сожалению, когда потом ребята становятся абитуриентами, все-таки в конце у них где-то вот не срабатывает. Все-таки они не решаются подать это заявление. И, соответственно, ведь это уже даже не только их выбор.
Это отношение общества к учителю. Они это видят, что не всегда это достойное, правильное отношение. И они видят, что со стороны родительской общественности, ведь тоже довольно серьезное давление оказывается на учителей. Не каждый может это выдержать. Что удалось за последние несколько лет сделать? Да, то есть получилась такая ситуация, провальная, можно сказать, да, по поступлению на педагогические специальности, почти близкая по состоянию, как вот сельское хозяйство, как машиностроение. А мы видим, что все эти три компонента, без них страна себя не может чувствовать спокойной, суверенной. Ни с точки зрения продовольственной безопасности, ни с точки зрения взаимодействия со своей землей, со своей природой, ни с точки зрения того, что нужно производить и можно производить своими руками в своей стране, ни с точки зрения того, что нужно самим быть учителями для себя же. И вот сейчас удалось, это, конечно, проект «Профессионалитет». Это хорошая возможность для подготовки кадров для всех отраслей. В части педагогики мы рады, что мы стали победителями в прошлом году федерального отбора. И с 1 сентября 2025 года, то есть только завершается первый учебный год в этом статусе, мы имеем кластер по педагогике. Это Якутский педагогический колледж, это Намский педагогический колледж и Вилюйский профессионально-педагогический колледж. Чуть-чуть больше стало ребят поступать. Появилась конкуренция. Последние 2-3 года я общаюсь с выпускниками психолого-педагогических классов. Сельские ребята очень хорошо поступают, очень уровневые, выдерживают конкуренцию. В городе Якутске, где проблема обеспечения учителями сейчас обострилась. Если раньше мы говорили, что антилидерами, да, лидерами по количеству вакансий в основном являлись арктические районы, потом сельские, потом уже Якутск. Сейчас мы видим, что нехватка ощущается везде. В том числе и в городе Якутске, где, в общем-то, появились новые школы. В сравнении с тем временем, когда мы с вами учились в городских школах города Якутска, ведь вот только-только за последние годы появились реально совсем новые школы с новыми большими номерами, как 39-я, как 40-я, совершенно с новой емкостью, то есть возможностью принять больше детей, чем это было в наше время в наших маленьких школах, которые были по микрорайонам. И это сразу же сказалось на количестве вакансий. То есть, с одной стороны, подготовленных учителей много, есть же предыдущее поколение, но потеря вовлеченностью в профессию, она серьезным образом сказывается. То есть психологически обратно вернуться очень сложно. Может быть, даже сложнее, чем во многие другие профессии, чем в большинство профессий. Поэтому все-таки нужно опираться на новое поколение, потому что это новые технологии, новые образовательные стандарты, совершенно новое поколение детей, которые мы сейчас видим, меняется там 3-4-5 лет. Даже в одной семье 3 ребенка, они могут быть совершенно разные. И не то, что могут быть, они и совершенно разные поколения. И поэтому это большой вызов для системы подготовки кадров. Поэтому от приемной кампании этого года мы вновь ожидаем устойчивого количества подающих заявления. Серьезно изменились возможности, и преподаватели прошли соответствующую большую серьезную переподготовку. И если мы с вами посетим, например, Якутский педагогический колледж, мы его не узнаем. Все самое лучшее, все то, что поступает в школы, в детские сады огромной республики, там представлено. И у ребят есть возможность получать именно актуальные учительские знания, не отстающие ни в коем случае от того, что то требуется обществу. Передовые, да. Как передовые инженерные школы, так и передовое то, что касается педагогики. Ну и за последние 3 года в тройку входит традиционно педагогическое направление по заинтересованности, по количеству абитуриентов, которые поступают. Поэтому в этом году есть небольшое увеличение у нас бюджетных мест по программам, прежде всего, среднего профессионального образования. И с прошлого года мы, так же, как мы уже более 10 лет работали по медицинским колледжам, которые создавали свои отделения в районах, приближаясь к местам проживания людей, к местам деятельности, с прошлого года мы также стали открывать отделения педагогических колледжей. Сразу скажу, что поступающих в сравнении с медицинскими колледжами в эти колледжи на местах чуть меньше,
Группы небольшие, потому что не так много людей приходит, но и в Верхоянском улусе, и в Анабарском улусе, и в Алекминском, в Ленском, в этом году вот в Амгинском открывается отделение наших педагогических колледжей. То, что касается вузовского уровня, тоже же стартуем в одни и те же даты, 20 июня откроется, то по вузам за последние годы немножко было уменьшение мест бюджетных, но было связано не с тем, что это была политика государства. Они оставались невостребованы. И поэтому вот с этого года не только по медицинским специальностям, как это было раньше, но и по всем другим, включая педагогические, наконец-то должна заработать система портала «Работа в России». То есть это целевые места. Детализированная квота, которая вплоть доведена до будущего рабочего места. То есть, соответственно, школы, детские сады, учреждения дополнительного образования, они осенью подали заявки через федеральный портал, и мы совсем недавно получили решение правительства Российской Федерации, там многостраничный документ, несколько тысяч страниц, то есть детализировано рабочее место будущего молодого специалиста. То есть там детский сад села Жиганск, Жиганского улуса, да, Республики Саха-Якутия. И заявка эта привязана к будущему, вернее, не к будущему, а к существующему бюджетному месту в определенном вузе. Все мы абсолютно хорошо помним принципы советского распределения выпускников вузов, да? Огромное количество представителей центральных регионов, которые приехали по распределению в Якутию, породнились с ней, буквально, влились душой, да, и воспитали огромное количество, известных, замечательных граждан нашей республики, да. И вот очень чувствуется, да, в ваших словах тоже чувствуется определенная ностальгия по тем временам. Действительно, вот эта система распределения, когда были подготовлены где-то в Центральной России, в педагогическом колледже, либо в пединституте молодые учителя, и дальше они централизованно направлялись целыми коллективами. Вот воспоминаний, например, о математиках в свое время, девушках, которые приехали в Момский улус. До сих пор люди вспоминают. Да, действительно, часть из них осталась и до сих пор, и так и укоренились, остались. И очень много вопросов ставится по преподаванию русского языка. Вот это же, в общем-то, язык, который нас всех объединяет, он нас всех цементирует. И, конечно, есть воспоминания и в том же кавказских регионах, которые с благодарностью относятся, так же, как и у нас, к образу русской учительницы, да, которая прибыла и честно, добросовестно, искренне любила тех детей, которых, может быть, даже не понимала их язык, но сделала так, чтобы и она понимала их язык, и чтобы они могли понять великий русский язык. И вот сейчас, наверное, такого ожидать массового притока мы не можем. Я вот сам учился в школе номер 8 города Якутска, и, конечно, помню, и вот не видел разницы. Вот Мария Трофимовна Михайлова, мой классный руководитель, сама из Новгород-Псковской земли, которая после войны была сильно разрушена в годы войны. Она вот молодой учительницей приехала, всю жизнь прожила здесь. Здесь ее все остались и проживают, уже сейчас ее нет в живых. Алла Ивановна Кошевая, прекрасный учитель, которая работала тоже, которая приехала в свое время сюда по распределению. Но в то же время, например, моей учительницей в старших классах была Людмила Савична Платонова. Местная, здесь она тоже уже была представитель педагогической династии. Она вот буквально, по-моему, позапрошлом году только вышла на пенсию. Дай ей Бог здоровья. Но действительно это люди, которые, несмотря на то, какой они национальности, какое они получили образование, очень хорошо, преданно, много лет работали, давали стабильные результаты. И вот буквально на днях результаты же пришли у нас и по русскому языку, по литературе. Мы с большой гордостью видим, что и Чоропчинская школа, и Мирнинский, и Алданские, и город Якутск. То есть выпускники школ разных районов республики, совершенно разных. По русскому языку, по литературе они, например, получили 100 баллов. Многие хорошо сдали. То есть это показывает, что все-таки есть с кем работать, и есть результаты. Ну, здесь, видите, проблема же, вот так же, как нельзя сказать, что проблема воспитания, да, или обучения ребенка – это только проблема школы. А в определенный период это так было. Все-таки это же взаимодействие, это сотрудничество. Это сотрудничают родители, сотрудничает сам ребенок, сотрудничают педагоги. Да и также, когда речь идет о русском языке особенно, ведь там очень много факторов, в том числе фактор чтения.
То есть без чтения у тебя не будет грамотности. Без чтения ты не сможешь полностью понимать любую предметную область, в которую ты приходишь. То есть будешь ли ты заниматься химией, будешь ли ты заниматься там, машиностроением, там, физической культурой и спортом, ты должен очень хорошо понимать особенности этого процесса, что там происходит. Поэтому, конечно, русский язык, он очень важен. И мы, конечно, будем сейчас опираться на своих ребят, прежде всего, на тех, кто является выпускниками наших школ. Я даже являюсь сторонником того, чтобы, и городу Якутску, кстати, это все рекомендую своему родному городу, что нужно, конечно, при подборе будущих абитуриентов, которые, например, по целевому договору бы поступали, опираться на выпускников своих школ. Сейчас, когда приезжаешь в любые школы, самые маленькие даже нашей республики, костяк составляют выпускники этой школы. Костяк действительно составляют. Вот я в прошлом году был во многих северных районах, тот же самый Устьянский, прекрасные воспоминания. Приезжаешь в каждую школу, да, есть отток населения, где-то уезжает, молодежь, но приходишь в школу и видишь, школа живет. Потому что есть костяк. Раз школа живет, соответственно, живет этот населенный пункт. И, конечно, есть и другие способы, да, пополнения кадрового потенциала, как вы говорите, обновления крови. Ну, это, например, программа, которую в свое время в 2020 году инициировал президент страны. Это «Земский учитель». Хорошая программа. Я с самого начала реализовывал ее, был ответственным. Сейчас другие коллеги занимаются у нас в министерстве. Но программа хорошая, программа, которая по-новому даже дала взглянуть на учительскую профессию нам самим, якутянам. Потому что она ориентирована на что? То есть школа, и есть, например, в этой школе какая-то вакансия по какому-то предмету, который в течение ряда лет не имеет постоянного учителя. Ну, бывает такое. В разных школах это разные ситуации. По разным. Молодой педагог, там, вышла замуж, уехала, кто-то там нашел другую работу. Разные бывают жизненные обстоятельства. В каждой школе это или вакансия учителя истории, бывает вакансия учителя русского языка, бывает вакансия учителя физики. Но действительно, на несколько лет подряд нет постоянного учителя. Это все фиксируется в федеральной статистической отчетности. Директор это отмечает. Да, вот у меня есть проблема. И есть возможность за счет федеральных средств, федеральной программы «Земский учитель» пригласить именно на эту работу, на эту должность учителя любого педагога, гражданина Российской Федерации. Соответственно, есть определенная выплата, есть инструмент. И вот мы видим, что желающих много. Они приезжают, в том числе и в нашу республику, из других регионов. Действительно, это хорошая программа. Но, как я уже выше сказал, эта программа обратила внимание нас, самих местных жителей, на то, что есть возможность приложения труда. То есть некоторые стали говорить, зачем вы отдаете приоритет людям из других регионов? Ответ очень простой. Много лет сюда никто не приходил. То есть, пожалуйста, если вы являетесь выпускником этой школы и так желали ей помочь, у вас была эта возможность, вы могли прийти и работать, но вы где-то выбирали другие направления. И теперь, когда сюда пришел человек из другого региона, приехал, нам остается только так, как это было в предыдущих поколениях, наши с вами, да, дедушки, бабушки встречали выпускников педвузов других регионов, и они сюда приезжали, тоже остается хорошо принять человека, чтобы он мог здесь остаться с семьей, чтобы он себя комфортно чувствовал, чтобы наши дети чувствовали, были обласканы его вниманием. Собственно говоря, об этом сейчас речь идет. Вы только что очень важный аспект затронули. Да? Любое воспитание невозможно с хорошими показателями без общего участия разных. Да? Самого ребенка, его родителей, учителя, руководства образовательного учреждения и в целом общества. То есть все составляющие, то есть гражданин, он потом же выходит в общество, становится полноправным членом, уже не юным, а полноправным членом общества. И в этой части сотрудничество общества в целом, родителей, соседей, кого угодно, да, руководства, и самого учителя, воспитуемого, вот каким оно все-таки видится в идеале? Потому что, случаев совершенно много разных. Да? Мы можем говорить о том, что есть перекос в сторону, скажем так, отсутствия каких-то правовой защиты у учителей в какие-то моменты.
бывают определенные, разные ситуации совершенно случаются, да? Ну, абсолютно верно. Опять же, вот все-таки говорим официальным языком, если говорим официальным языком, федеральный закон об образовании – это особый статус педагогического работника в Российской Федерации, это защита прав и свобод. Это целый комплекс, который там есть. С ним тоже нужно внимательно знакомиться. Но кроме того, что ты знакомишься с этим законом, ты должен же еще и жить таким образом, чтобы действительно профессия учителя была не просто востребованной, чтобы она правильно воспринималась в обществе. Значит, что мы сейчас видим? Что многие родители, мы тоже являемся родителями, тоже как бы через это проходим, они считают, что утром они отправили ребенка в школу, и в этом серьезный их вклад. Дальше они должны встретить вечером, и дальше будет уже, соответственно, их сфера ответственности. Но ведь это неправильно. Потому что мы прекрасно с вами знаем, что процесс воспитания, он происходит в результате совместной деятельности. Если учитель организует поход в театр, если учитель организует туристический поход, либо выезд куда-то на природу, если организуется посадка деревьев на пришкольном участке, если есть возможность, например, в период, когда организуется летний отдых, а часто не все могут уехать, иногда у родителей отпуск наступает позже, чем заканчивается, например, учебный год, то у ребят есть возможность быть на площадке рядом со школой. Соответственно, это, возможно, посадка цветов, возможно, какой-то полезный труд, который идет. И здесь родители должны быть рядом. Они должны в этом принимать участие. Потому что это же совместный труд, это совместное воспитание, это так же, как выезд на дачу, общение там с дедушкой, с бабушкой. Если они в школу не приходят и говорят, почему я туда должен идти, это уже забота учительницы. Вот мы тебя отправили, иди, и вечером встретим тебя. То такой будет результат. Мы сейчас видим, что очень много проводится именно встреч с родителями. Очень много родительских чатов. Родители тоже могут сами себя воспитывать. То есть родительская среда, которая правильно начинает воспринимать свою роль, она тоже дает очень хороший результат. Поэтому вот вовлеченность, самоуправление, да, школьников, участие родителей в процессе и образования, и воспитания. Ведь даже вот эти инструменты, о которых вы сказали, измерители, как ОГЭ, единый государственный экзамен, ведь там еще же и представлены очень многие понятия наблюдателей, общественные наблюдатели. И вот сейчас даже было, в группах пишут, вот, уважаемые родители, требуются наблюдатели. Пожалуйста, приходите, те, которые будут помогать психологически детям на входе в школу, при проверке того, что у них есть с собой. Да? При том, что вот, для детей очень важно, даже если это будет не их родитель, они видят, что вот есть кто-то, не учитель, который не так строго, может быть, на меня смотрит, но от которого я получу вот эту необходимую мне энергию и уверенность, да, для того, чтобы пройти эти экзамены. И вот так же, как на примере экзамена, все другие действия, да, все то, что другое в жизни ребенка происходит, он же хочет видеть родителей. Когда вот мы с вами видим, особенно младшие школьники, что-то проходит, общее мероприятие в школе, они выступают со сцены, каждый из них все равно стремится глазами увидеть члена своей семьи. То есть увидеть в этом поддержку, пусть даже чуть-чуть. И поэтому даже как бы не были заняты родители, надо стараться. Надо стараться прибежать, увидеть, поблагодарить, улыбнуться, подойти, пообщаться с учителем. Только тогда будет общий результат. Вот мне кажется, вот этой заинтересованность должна быть. Ведь заинтересованность же не только в том, чтобы человек формально, да, был занят, а заинтересованность в том, чтобы человек получил правильное воспитание, хорошее знание по всем предметам и плюс отношение к разным предметам. От этого же тоже очень много зависит. То есть часто вот родители, там, дедушки, бабушки переносят свое отношение к предметам и в свои взаимоотношения с определенными предметами стараются перенести и на своих там детей и внуков. У кого-то, например, не получалось с физической культурой, да? Он говорит, физкультура, может быть, не столь значима. Все предметы важны. Не зря мы в прошлом году принимали у себя финал Всероссийской олимпиады школьников по физической культуре. И, соответственно, мы этим тоже показали ценность других предметов. Плюс вот вы упомянули правильно вопросы, касающиеся труда, да, трудового воспитания. Это же тоже основа того, как человек себя готовит к будущей взрослой жизни, к общению с разными людьми.
И к тому, что придется делать не только вот работу, связанную с выбранной профессией, а нужно быть все-таки человеком универсальным. Быть так, чтобы ты смог установить контакт, общаться с представителями других профессий, с которыми тебе в жизни приходится общаться. Знаете, моя мама, она последнее время очень много уделяет вопросам воспитания родителей. Воспитание родителей, я считаю, вот мне за 50, и я вот сейчас начинаю понимать, что каждый родитель, он должен самовоспитываться, получать также какие-то указания, инструкции, возможно, да, от педагогов о том, чтобы максимально эффективно стать частью воспитательного процесса своих детей. Искусство быть родителем, вот цикл ее трудов, который она долгие годы собирала, я вот только сейчас начинаю понимать, как это важно, да? Это очень ценно. То есть как, не просто как стать родителем, да, вот именно как быть родителем. Правильно. То есть вот эту функцию очень важную, важнейшую исполнять ее. Да, и мы видим, допустим, возможно, какие-то, читаем же новостные сводки и так далее, здесь родитель, ну, отвратительно повел себя по отношению к учителю, допустим, какой-нибудь случай. Прокуратура, я не уверен, что прокуратура, она... Сейчас же все, вот семи пядей во лбу и так далее, возможно, очень подкованы в правовом аспекте и так далее. Надзорные органы не всегда уверены, что возьмут в сторону педагога. Вот как бы улучшить вот эту ситуацию, да, чтобы, еще раз, учитель мог чувствовать себя защищенным. Чтобы учитель мог чувствовать за собой поддержку всего общества, не только вот надзорников и так далее, всего общества. Вот тогда, я думаю, положение изменится. Вот тогда, я думаю, вот эти конфликтные разные ситуации в образовательных учреждениях, они уйдут в прошлое и больше никогда не вернутся. Мне бы хотелось этого. Ну, я абсолютно поддерживаю, потому что без этого у нас не будет уверенности, да, в будущем. И ведь здесь прошел вот как раз такой психологических несколько изломов произошло. То есть вот отношение к образованию как услуге, оно привело к очень большой переоценке. Ведь важны профессии парикмахера, да, важны профессии кондитера, важны профессии водителя. Но там, получается, если речь идет об услугах, это же тоже услуги, там есть возможность выбора более легкого. То есть ты сегодня с этой компанией поработал, там, с этим мастером, дальше тебе это не понравилось, ты можешь перейти. В определенный момент общество, на мой взгляд, да, стало переносить и на профессию учителя это. Не понравится этот учитель, пойдешь к другому. Стало вот такое формироваться. Пошло очень большое перемещение. И вот ведь не секрет, что движение, ну, когда мы с вами ушли от советской системы, перемещение людей между рабочими местами стало гораздо больше у нас. Не просто переезды из региона в регион, а перемещение между организациями одного профиля. То есть люди переходят в поисках, да, там, более высокой заработной платы, каких-то лучших условий, возможно. Учителя были в этом отношении более стабильны. Или вообще уходили из школы, из профессии, либо, если оставались, то вот работали в своем коллективе. А сейчас мы видим, что учителя, так же, как и представители любых других профессий, стали все-таки перемещаться, переходить из одной школы в другую, и другие условия, другое приглашение, да, возможно, там другая заработная плата. И общество в определенный период стало очень сильно учителей за это критиковать. Вот вы бегаете, вот вы переходите. Летуны. Это сильно испортило вообще отношение к учителю в обществе. Сейчас родители, да, все общество начинает это понимать, что как-то мы, наверное, сильно неправильно относились к учителю, очень критично относились. И сейчас бы нужно было исправляться. И вот то, что вы говорите, эти надежды, они сейчас есть на то, что действительно меняется отношение. Но родители, на самом деле, вот воспитание родителей, ведь они тоже хотят получить подготовку. Родители, многие обращаются ведь в школу, приходят к учителю, как раз когда есть сложные ситуации дома. И вот сейчас ушел, к сожалению, такой инструмент, как посещение классными руководителями учащихся на дому. Раньше же это абсолютно верно. Да. Я помню, что ежегодно, вот, ну вот, например, там, да, Мария Трофимовна Михайлова, вот у нас, например, да, Людмила Степановна Солодовникова, вот я помню своих классных руководителей, да, младшего звена, среднего звена школы. Это прямо ждали, семья ждала
Вот придет домой, встречали, готовились. Это было общение, потому что задача ведь учителя была понять, в какой среде живет ребенок, что можно в этой семье поправить, есть ли дети старшие, младшие в этой семье. Да? Потом мы с вами же говорим о многопоколенной семье. Да? Сейчас очень много говорят, что опора и стабильность, например, того, что будут появляться новые дети, что у нас будет сохраняться рождаемость, будет у нас воспроизводство, тогда, когда есть связь поколений, общение. Вот эту часть, ее нужно, на мой взгляд, возвращать. Потому что родители нуждаются в этом. Родители приходят часто в школу. И, между прочим, в школе ведь самая, наверное, тяжелая сейчас, да, должность, там, где и очень много вакансий, это школьные психологи. Потому что через них все проходит. Все, что происходит, любое, что происходит с ребенком, в жизни его в семье, во взаимоотношениями с сверстниками, значит, приходится вот ему здесь участвовать и подставлять свое плечо. Ну и вот родители все больше и больше действительно начинают вовлекаться в общие дела, в общие вопросы своих детей, до развития своей школы. И не только приходят на выпускные свои, юбилейные какие-то, но должны прежде всего быть сейчас вместе со своим ребенком, участвовать в его жизни, помогать развитию школы, приходить на уроки успехов школы, да, приходить на встречи с детьми, передавать свои знания, показывать свое доброе отношение к учителям, свою благодарность. И вот, кстати говоря, ведь тоже учитель очень интересный в этом отношении, да, еще тоже уникальная профессия, потому что многие ученики после того, как они заканчивают школу, все равно же продолжают обращаться к учителю. Они обращаются за советом, делятся своими радостями, что-то в жизни там так не очень хорошее происходит. Они как-то в этом видят как вторых родителей. Потом часто, когда вот люди, да, мы с вами теряем своих родителей в жизни, к сожалению, вот такое происходит, то потом ты уже начинаешь опираться очень долго на учителей. То есть, когда вот кто есть, часто же, когда общаются, да, выпускники, они говорят, а кто еще из наших учителей есть в школе? То есть, прежде всего, этот вопрос. И начинают вспоминать, начинается какое-то вот такое правильное отношение. Поэтому вот эта среда именно, вы правильно говорите, взаимодействие, да, вот сотворчество такого, родителей, педагогов и самих детей, вот она в этом только будет, мне кажется, эффективной, полезной. Я еще бы хотел в завершении нашего разговора все-таки напомнить всем нам, абсолютно всем, что в момент, когда мы, особенно сейчас это актуально, летом, да, летние лагеря, там работают педагоги, там работает персонал, который, еще раз, является штатными сотрудниками внешкольных, пусть, учреждений. У них огромная ответственность за все то, что происходит с детьми во время того, пока вы отдыхаете, пока вы занимаетесь другими делами. Случись что, все тяготы, они лягут на плечи педагогов. Случись что, всю ответственность они возьмут на себя, не будут увиливать, не будут, возложено на них, возложено. Поэтому с этой точки зрения нужно подходить, я думаю, каждому из нас с осознанием того, даже вот эти предметы, вот как мы упомянули, труд уже, да, в советское время, как-то поверхностно достаточно, не то что поверхностно, легко относились. Тюкнешь себя молотком по пальцу, ничего страшного. А сейчас случись что, подпусти к опасному какому-то предмету и так далее. А сейчас дети такие, что они... И дети сейчас не чувствуют иногда опасность, да, они не воспринимают. Да, порог занижен. Да. Кого мы будем клевать, обвинять и так далее? Поэтому на педагогах огромный... Я еще промолчу про директоров школ. Это отдельная категория людей, у которых ответственность в разы больше. Да? Они ответственны, за своих подчиненных, и, за воспитанников своих подчиненных, получается. То есть многоступенчатая ответственность, которая присуща директорам школ, Михаил Юрьевич, я просто среди знакомых, среди друзей очень много директоров. И это кроме всего прочего, да, кроме того, что надо реализовывать стандарт, надо создать условия для учителя, для детей, понять правильные взаимоотношения с родителями, плюс это противопожарная безопасность, антитеррористическая безопасность, да, очень много чего другого, то, что нужно им организовывать. И, кстати говоря, ведь все время мы говорим, да, о дефиците учителей.
да, то, что их не хватает. Я вот упомянул психологов школьных, это тут тоже очень остро стоит. Но ведь и директоров сейчас тоже бывает очень сложно найти, потому что на должность директора тоже не все соглашаются. Не все соглашаются. Это очень сложно. И просто так нельзя тоже просто назначать человека, который не готов, который не может быть авторитетом. Не прошел определенные испытания. Не имеет определенного опыта, не готов вот к серьезным испытаниям, которые там предстоит пройти. Ну а летние лагеря, да, это особая тема. Слава Богу, эта система восстанавливается. В прошлом году Минпросвещение Российской Федерации, Министерство просвещения страны объявило же даже год, это был год летнего отдыха, год оздоровления. Начата программа строительства вот, быстро возводимых, да, вот таких лагерей, которых в советские годы очень много было. У каждое предприятие думало о детях своих работников. Это была правильная система, потому что, как вы правильно говорите... Энергетик лагерь, да, Сокол. Родители должны быть уверены, что когда они трудятся, они работают, готовятся к той же нашей с вами длинной зиме, что их дети могут спокойно в это время отдыхать. Потом эта система ушла, сейчас, слава богу, она восстанавливается, но стало все это тяжелее. То есть нельзя вот в палатках, там, поход. Очень много ограничений из-за этого. И поэтому многие педагоги, ну, которые старшее поколение, старшие, они эту ответственность привыкли на себя брать. Они вот много инструктируют, много объясняют, много вкладывают. А у многих молодых педагогов, конечно, есть такой соблазн, ну, риск такой. Они просто посмотрят на то, что им предстоит пройти, да, заполнить все эти документы, все эти росписи, все эти согласия родителей, узнать все нюансы, касающиеся особенностей здоровья ребенка. Это же тоже очень важно. Не только во время летнего отдыха там, или похода, даже во время просто обучения в школе, что очень много связанных с аллергией, да, с какими-то особенностями астмы. Это же тоже все приходится учитывать. То есть приходится все эти особенности ребенка держать в голове и выстраивать вот это взаимодействие. Поэтому желаю успехов, чтобы на самом деле в летние лагеря, это для многих педагогов, это же по сути их отпуск. Значит, они дополнительно еще работают. Но и рады, что сейчас вот последние годы все-таки много приходят в лагеря, работают студенты педагогические. Их дети очень любят. Это тоже это уверенность в профессии. И вот буквально на днях у нас целая смена наших студентов Якутского педагогического колледжа во Всероссийском детском центре «Смена». Смена в смене. Тоже прекрасный опыт. Ребята получат опыт работы с другими коллегами из многих других регионов. Надеюсь, потом его сюда привезут. Поэтому тоже желаю, чтобы лето прошло эффективно, чтобы ребята отдохнули, чтобы ребята где-то свои пробелы ликвидировали, да, которые у них были. Потому что лето — это очень хорошо, когда оценка за это не будет выставляться, но ты можешь спокойно в формате взаимодействия где-то улучшить свои знания. Угу. Я считаю, Михаил Юрьевич, очень хороший разговор, даже учитывая то, что я, скажем, имея родительницу педагога, да, все-таки попытался акцентировать не изнутри как бы внимание, а к общепринятым, общеизвестным проблемам профессии. В любом обществе у учителей есть уважение, есть и определенные проблемы. И я думаю, что только сообща в целом общество может в положительном ключе решить вот эти возникающие вопросы, которые, несомненно, очень важны для, как вы сказали, существования самого государства. Любое государство без образовательных учреждений – это нечто такое, культя какая-то. Поэтому со всем огромным уважением к вашей профессии, к вашей деятельности, я бы хотел сказать, что желаю успехов, чтобы и со стороны государства, и со стороны общества вам шли навстречу в ваших начинаниях, и чтобы все вот эти начинания, они обрели достойную реализацию. Спасибо вам за то, что приняли приглашение в программу «Один из нас». Один из нас, ну, на самом деле, у нас один из нас, первый заместитель министра образования республики Михаил Юрьевич Присяжный, сегодня, я думаю, стал интересен многим нашим телезрителям. Спасибо за ваши добрые общечеловеческие отношения. Спасибо большое. Спасибо, Михаил Юрьевич. А мы увидимся ровно через неделю. Увидимся.